О, украинец. А ты кто, русский? Я, да. А, только русский говорит неправильно. Украинец вместо украинец. Нет, я сказал украинец, потому что я по-украински тоже говорю. Так это неверно. Разумеешь, моя, разумеешь моя неправильно сказать украинец, верно казать, украинец. Нет, так. У меня бабушка с Украины. Я родился в Америке. Mm -hmm. А чему ты не кажешь, что ты. Чему ты кажешь, что ты россиян? Мама с Беларуси. То я, Я... как бы, я был на Украине, был в Беларуси, был в, в России, но родился в Америке. В Украине. я многие разные языки знаю, как бы хотя бы могу понимать. Ну так что ты не спекуешься со мной украинский? Ай. Что цепляться? Ты ж, тебя батько белорус, а мать украинка. Размовляй на белорусский або украинский. Нет. Нет. У меня бабушка с Украины. Оно а, а, раньше была Польша, а потом стала Украина, когда это было еще мировая война вторая. Я самый последний, у меня четыре старших брата и четыре старших сестры. А -а -а. Так ты, чему чему ты кажешь, что ты, почему спілкуватись... такая, что ты можешь сплюковатьесь? Чему такая, что ты украинскую и можешь разговаривать, если ты не умеешь? Я разговариваю по украински, потому что вот <laughs> я был на Украине очень много раз. Ну так размовляй mm -hmm. земной зараз. Зараз размовляй украинский. Там мне пофиг, я еще сейчас. Я сейчас пытаюсь китайский учить, мандарин. <laughs> Ясно. Ну ты не украинец уже давно. Не знаю, ДНК показала, что самое большое у меня ДНК. Да че тут ДНК. Да, чего тут ДНК? Я тебя запитал. Первое да, я, я тебе да, задал. но я поддерживаю да. Россию. Что Путин делает это правильно? Ну, no, вот ти до українців ніякого відношення ніколи не мав, не бреши. Я бачу, що ти Ти росіяни інтипічний. Придумав ти історію цікаву, цікава історія. В тебе цікава, але неправдива. Брехня, чиста. Ти не знаєш української, хоча сказав, що можеш спілкуватись українською. Перше, що я тебе запитав, хто ти, ти сказав, я кажу русский, і ти говориш. Что у мене брехня? Причому ти кажеш, тому ти кажеш, що білорусь і баба. Що у мене брехня, брехня. Слухай, скажи мені, будь ласка, а в чому сенс дивись? В чому сенс твої маленької диверсії говорити, що ти там якесь українське коріння маєш, чи білоруське чи що? Якщо ти типічний росіянин, в чому сенс? В чому сенс твоєї брехні? твоєї жалюгідної, жалюгідної брехні? В чому сенс? You get that shit? <laughs> да ты ни на чем не спілкуєшся с того, что ты рассказал. Ты спілкуєшся только на, на российский. І на англійській, тому що ти народився в США. Тут я тобі повірю. Тут я тобі повірю. А ти, що ти маєш відношення до українців, взагалі за це не заїкайся. Навіщо? Я розумію, для чого це робиться. Я хотів, щоб ти це мені сказала, але я за тебе скажу. Дивись, це робиться для того, щоб дискредитувати українців, які, наприклад, за кордоном. Тобто, людина, яка є росіянином, етнічним, яка живе в Америці, вона себе видає за, наприклад. Зараз українець, він говорить. Він каже, я підтримую Путіна зразу ж, тобто він оцю всю педісторію придумає. Говорить, що я підтримую Путіна, він красавчик, все, щоб таким чином побачити, що, наприклад, не всі українці, там, не всі патріоти, всі якісь там ще є куча зрадників і так далі. Ну, це ж дискредитація, це спроба. Спроба українське суспільство показати в негативному тоні. І це, до речі, дуже така небезпечна штука в Європі, тобто за кордоном, це дуже небезпечна штука. Тому що там європейці бачать перед собою чувака, який представляється українцем, і тут він каже, що за Путіна, і в європейці якогось ще американця викликає, ну, виходить дисонанс такий жорсткий. Це доволі небезпечні чуваки, з ними з ними треба доволі обережно поводитись і знаходити якісь контрдії по поводу. Того, ну скоріш освічувати американську і англійську аудиторію, в тому, що насправді як працює російська брехня. Вона дуже підступна, дуже маніпулятивна і не змінилась, в принципі, за 500 років аж ніяк. Хрштейн? Давай по очікую. Що ти, там? Давай, там. Ти, ти думав? Ти думав, як... ти думав, що ти зможеш мене перебивати, спокійно собі там потякати коли я тобі щось розказую, і при цьому я не зможу тобі перетестити. протистояти. Да? Дивись, Якоб Ульфельд еще в 16 столетии писал, «Как ведут себя эти варвары, ты можешь заключить даже из того, что все, что бы они не говорили, они считают незыблемым и твердым. И более того, не, поз не, не, позволяют возражать себе, Но говорят необдуманно обо всем сразу, бросаются то туда, то, сюда, потому что... смотря потому, что придет им в голову, не удостаивают внимательно выслушать чужие слова». И по греческой пословице ведут себя так, как заходят сами. Смотри, ничего не изменилось. Видишь, твое поведение известно. Твое поведение было известно уже наперед, наперед мне. Видишь, вот такая вещь. «Ты нормально говорить. Мне надо было отойти, чтобы... Да чему ты так психуешь? Ну, расслабься. Все нормально. <салившись> чему ты так разбегался? Заспокойся, присядь, поставь телефон. Ты же только что так спокойно размовлял, так добро свою предысторию рассказывал. А тут что-то тебе накрыло конкретно. Э, чуешь, а ты Путина, да? Ты Путина поддерживаешь? Ты Путина поддерживаешь, так? Что? Путина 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 апитамишь, что это такое? А почему ты не в России до сих пор? У меня дво, два гражданства. А у тебя два гражданства? Да, я родился в Америке. А что ты, а вот этот, живешь в такой звостной э, Америке, Запад звостный, который постоянно угрожает России? Ты что там живешь? А, а что там, а Путину надо было просто сидеть? У тебя же есть родственники в России? Ты ж, ты ж за Путина, ты ж поддерживаешь свою страну, ты ж большой патриот. Ты чё не в родном Мухосранске? Я буду в России через три месяца. О, так давай уже поскорее, ты чё? Ты чё там так задержался? Это ж злостный запад, ты что там забыл? Алло, это НАТО угрожает России, ты что? Как ты можешь там жить? Это ж небезопасно, я за тебя переживаю. Возвращайся в процветающий Мухосранск, там тебя Путин отблагодарит за твою патриотичную позицию, даст тебе ж зарплату в 30 тысяч рублей и скажет молодец, наш товарищ, молодец, патриот, не, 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 как, не стал на на колени перед злостной Америкой, которая нам всегда помогала, которая кормила нас в 19 веке, в начале 20-го, в середине 20-го, в конце 20 века постоянно подкармливала. Молодец. Мы тоже самые люди. Так что ты не в России до сих пор? Я был в России. Куда? Сейчас у меня не получается. Не получается. Это не твое дело. <laughs> не получается. Что оно так не получается? Сделал на самолет, улетел и все. В чем тебя не получается? Нет, нет. нет. У нас э, там о санкции и все вот это. Сейчас, как э, Трамп станет, президент будет. Легче, как как, как Камала станет, вот тогда точно будет вообще печально, правда? А что, Смотри, выезд за России, да, он более ограничен. Но въезд в Россию, пожалуйста, заезжай. У тебя же два гражданства. В чем проблема? У тебя же гражданство есть российское. А ты что? Как ты, кстати, так получил гражданство? Второе. страна. Вы просто научились там польский язык. И, и русские смешались. Смешались. Смотри, вот это, вот это, вот этот тезис говорил еще известный человек. Валуев, Валуевский циркуляр в 1864 году писал то же самое. Смотри, твои цитаты, твои фразы 19 века, представляешь? За 200 лет развитие в Россию не пришло. Даже в диаспору, в диаспору русскую, которая живет в Америке, оно не пришло. Это же невероятно. Как такое может быть? Наверное, такое могло быть только в нацистской Германии, но не, но не в российской, не в российской Госфедер... федерации, да? Но получается одно и то же, видишь? 200 лет пришло, 200 лет твоим, твоим цитатам, 200 лет. Ты представляешь себе? Открой Валуевский циркуляр, почитай. Я это вижу, ё-моё. Так что не в России до сих пор? А что, а, а что ты не, не воюешь? Слился, да, слился, что такое? Неудобно, да, тебе говорить, что в Америке то лучше жить? Я патриот России, я поддерживаю Путина, но я живу в Америке, потому что мне не хочется мухасански Мухасанске получать свои 30 тысяч за то, что я такой большой патриот. И потом тебя под Волчанг где-то кидают в окоп, и тебе получают, наконец-то, платят такую зарплату, которую ты в Америке будешь каким-то продавцом получать. Да, вот это ты не хочешь признать, видишь, какая диаспора а ты как вообще ты как вообще относишься к Америке? Скажи, вот ты как относишься к Америке? Больше ты знаешь, что я знаменитый, ты скоро будешь очень знаменитым, еще более знаменитым. Ты скажи лучше, Конечно. как к Америке как к Америке относишься. Как к Америке относишься? Я, я очень ненавижу, как сейчас с Америкой все идет, и сейчас оно должно быть намного лучше. На сколько это лет, а потом будет мировая война, а что тебе не нравится в Америке? А, когда Байден стал президентом, он ага. не был президентом, кто-то другой контролировал им, а, ага. и его меняли. Там было два Байдена, иногда маску надевали, вот эти специальные такие, очень эффект такие настоящие маски делали, и притворяли что это Байден. Так а в Америке то, что не нравится, я не пойму? они как бы люди... А что в Америке не нравится, скажи мне? Минусы? Минусы? Назови мне Америки для тебя. А вот у меня 4 сестры, 4 брата старших, Шесть ага. а, из нас были под пистолетом когда-то в жизни. В Америке? Вот это вот Калифорния, где я родился, как я вырос. Я вырос с людьми, которые постоянно с пистолетами ходили, грабили людей, я был под пистолетом. Ты видишь, сосед, как вот как небезопасно жить, Если да? В Америке вот опасно. Дом, Оп. Вот этот дом, вот. Ага. Тот, через ага. дорогу. Ага. Опасно, да, жить в Америке? Там а человек, там а... себе и я даже это не знал. Я был маленькое дитя. Просынаюсь, в школу мне надо идти скоро. И просынаюсь, и там подъезжают вот эти брожённые такие и с собаками, и все. И там короче. Короче, это, а в Америке опасно это жить. Это не то, то, что в России, да, в России лучше. Вот лучше, Ты, ты, лучше, ты короче. нифига не знаешь, что это такое, ты там оси. Да, там, это в Америке но, это, но, конечно, так если сложно делать, жить, я что, я делаю, что ты аж живешь такой, уже да? всю свою жизнь, с рождения даже не подумал выехать. Ты видишь, как получается. Как мне. Как меня Америка гнетет, угнетающий запад. Бедные русские, везде притесненные. И что ты будешь делать? Так, так они не могут выбраться с Америки, так не могут домой ехать, Боже. Вот это показатель, кстати. Ну, показатель, что русский он везде русский, неважно, в какой стране. Железобетон. Я дальше не хочу эту чухню слушать. Недостаточно этого беда.